Земля наша знала немало врагов, долины свели от походных костров. Встречая достойно незваных гостей, она посидела от серых костей. Страну наводняли не раз степняки, но гордо звучали булаты клинки. И знала Чечня половецкую рать, но все же сумела себя отстоять. Звенели кинжалы, визжала стрела, и смерть и смерть попирала Чечня. Истории предков, бессмертная гор, будь славен свободный чеченский народ. А сколько империй одна за другой сменилась победой вечной луной. Империя кельтов, сарматов, алан и гунов свирепых, степной ураган. Под признанным миром седой исполин покоится в свалках истории Рим. Затем Византия на грани веков рассыпалась прав под ударом врагов. И сколько б не рушила она города, ушла в небытие золотая орда. И все они в руине, как древняя быль, лежат, превратившись в дорожную пыль. Запомни навек человеческий род, империи временны, ты вечен народ. Забыв свой рог под татарской пятой, Россия сочла себя вечной страной. Империя эта кровавой стопой подняла народы под грубой стеной. Напали два Рима, и их не видать, а третьему Риму уже не бывать. Былой империи пройденный путь, ни танкам, ни бомбам его не вернуть. Предвидеть истории я не берусь, но знаю, падет имперская Русь, падет. Но знаю, падет имперская Русь, падет. Падет.